Образовался. он стоял в доме из-за этого пошли эти блоки за 63 года у нас ни разу не было блок и такого не было открыли занесли это все видать начали чистить по подъезду и занесли это в квартиры квартиры, ну, то есть девушка уезжала с ребенком, приехала за пять дней, ну, у нее просто весь пол был устелен да. блохами. Она вынуждена была выехать, это опасно. Это я, на, я написала просьбу убрать эту всю клаку, потому что они мне сказали, само рассосется. То есть они трубу починили, а убрать этот бассейн, извиняюсь да. ну, за выражение из этой клаки, они сказали, само рассосется. Потом они, потом они это убрали. Когда я уже написала про блохи, прошу срочно, они действительно все вычистили. Вот буквально день назад они все убирали. Но блох от этого меньше не стало. И получается, на данный момент ситуация, я хожу в мэрию, спрашиваю э, везде. Мне все говорят, что за эту ситуацию, за санитарное состояние дома никто не несет ответственности. Хотя есть четкий наказ Министерства по ЖКХ 76, в котором четко, четко указано, что за это несет ответственность ЖЭК. А наш исполком ЖЭКу не вписал это в его как бы обязательные услуги. Дом. Не знаем, куда обратиться. У нас некому. У нас там живет с маленьким ребенком. Вот пришли люди только что с маленьким ребенком на первом этаже, а вторые с маленьким ребенком. И там пару бабушек. У нас же на втором этаже дедушка 103 года живет. То есть ну, там не, нечего взять. Люди не смогут заплатить 10 тысяч. Неделю за две это может пойти по всему дому. Это уже перешло в квартиры.